Всем привет, парни. Короче, вторая часть отзыва про Solvent. В общем, тема рабочая. Моет, отмывает, но надо использовать как пятиминутку. Ездить на нем нельзя. Машина начинает работать очень громко, шумно. Не то, что отмывает нагар, делает его мягче. В принципе, как пятиминутка. Тема рабочая. В плане экономии. Вот такие дела.